Thank you, William. Give me some time to analyze this. I think I'm onto something. Find what you were looking for in the archives? Yep. Got something. Über concrete. The essential building material of the Reich. It's based on a dot Yishu technology. It's almost perfect, but it's deteriorating through time, developing mold. Someone is tampering with the mix, someone who knows its secrets. I analyzed it and found a trace of this type of limestone that exists only in northern Croatia. Now, look at this. The name Set Roth. It appears three times in dot Yishu documents. According to official records, he's been detained in 1941 in Łódź and sent off to a forced labor camp in Belice in northern Croatia. Now, this is where things get interesting. The labor camp excavates limestone from a quarry for a manufacture of Bibe concrete. I believe this is the place where we'll find Set Roth, a living member of Dot Ishut. The problem is, there are so many unknowns. This is an old man. Chances are he's dead already. We can't assault a site of this magnitude and hope to locate him before the whole damn Nazi army arrives. What is the plan? Someone needs to go in there and find him. Go undercover. Any volunteers? You ready for this, Blaskovic? Конечно же, я буду внедряться, не... Да, вот. No one is ever ready for something like this. Клаус мог вполне внедриться, но. Ой, наша. Мадама! Кстати, здорово всем, с вами Резойнушка, и я продолжаю играть в Вольфенштейн. Ах ты, сука, ребенка не трожь! Ох, такого начала выпуска. И что ж, мы в лагере. Блин, они же могут меня узнать. Неужели она меня узнает? Так, этот меня чувак узнал, и меня выбрали для чего-то. О боже. Набили мне мой номер на руке. Так, выходим за дверь. Что они избивают парня бедного втроем? Скоты! Это неудивительно, мы видели кое-что похлеще в исполнении черепа. Блин, ему плохо! Ладно, встаем за станок или что это? It gets no easier than me. Now I can remember Nimir how many weeks long, months maybe. Not many survive for long. I was fighting the... Он похож, кстати, на актера, на одного, который, блин, не помню его имя, но он снимался в этом, в «Криминальном чтиве», помните? Ну и еще в других фильмах. «Криминальном чтиве», который был с напарником, вот этот черный и белый. Там, в котором в машине все дела. Так, управлять бетономешалкой. И, Ф или В? Closely.
Так, а как же тут она работает, эта херня? Так, надо сломать эту хернюшку. Не знаю. Во. Ну-ка. Долбим. Подсказочки тут какие-то есть вообще? Нет, нет. Как же нам ее сломать? Так, поворачиваем. Крутим и нажимаем. Дернуть рычаг. Сначала надо, смотрите. Вот, потом... Дергаем рычаг. Поворачиваем. Нажимаем. Это правильно. О! Что-то она, походу, уже начинает ломаться. Ну-ка, еще раз повторим. Раз. Два. Три. О. Так. Еще разочек. Так, вот она, деталюшка отвалилась. И еще раз повторим то же самое. Раз. Вот так вот. И нажимаем кнопочку. Ох, сейчас что-то будет. Офицер, здесь поломка! Так, у меня есть возможность поговорить, пока они отвлечены. Так, мы быстренько переоделись, пока нации не заметили. Теперь я в другом блоке. Wie sieht's aus? Können wir wieder anfahren? Die Lager sind geschmolzen. Brauchen wir ein paar Mechaniker. Die kommen erst morgen wieder. Ja, dann machen wir Schluss für heute, oder? Ja. Komm, gehen wir saufen. Warum denn nicht? Aufgemerkte Feinde! Die Fabrik ist fertig geschlossen. Kehrt sofort in eure Quartiere zurück. Insassen von Block 4 durch das rote Tor. Insassen von Block 6 durch das blaue Tor. I hope they find what they seek, my friend. My name is Bombati. William J. Blazkowicz. Be safe out there. Safe. Так, ну что, через красные ворота выходим. Что-то, кстати, тут с мышкой немножко не то. С поворотами мышки. Все, выходим. Такая вот колония. И гляньте здесь, какие роботы шагают. Так, нам нужно найти этого самого чувака. Ученого, в общем. Не помню, как его зовут. Так. Где-то он в бараках, скорее всего. Сет Роф. А вот он и Сет. You Сет Роф? I'm not sure yet. What do you know of Сет Роф? That you should. Source of the Nazi technology. I'm here to rescue you. You're here to rescue. This is wonderful. He's here to rescue me. We will rescue him, and then Gayevet Shimshin. Don't waste your time. I swore an oath to never betray the secrets of Das Yichud. Fuck your oath. People are dying. The resistance calls on you. So it's a transaction of sorts, right? My personal freedom for the secrets I swore to keep.
sacrifice my honor on the altar of righteousness, well, permit me a moment to consider, Shimshin. Here's my proposition to you. Aid me in closing this place down, and I will seat you and your comrades at the table of true power. Deal. I've been working on a little project. That machine there, it moves because of stolen Darcyhood technology. I know it very well. Now this... Don't look at this so bluntly. This, for this I can seize control over that machine, level the gates of this place, free everyone. I only miss one more part. Name it. That's a power source. Now, that machine, well, its electrical systems are powered by a detonic battery. You can find the detonic battery at the service station at the command building. It's in a different lock, lock 6. If you can disable the automatic security systems monitoring the exits, you'll be able to make it into lock 6. I believe that there, at the guards' barracks, there's a control module. It controls the security systems. Find a way in. Locate the control module. Итак, нам нужно найти батареечку, но при этом нужно сначала отключить систему безопасности, чтобы сделать это. Что ж, как-то надо нам туда пройти. Пока робот отвернулся, давайте пройдем. Так, и тут меня камеры не палят. I was a big guy like you. I would do something about the guard they call the knife. He's inside the guards' barracks. Likes to drag prisoners in there. Tortures them. Seen the smoke rising from the chimneys afterwards. Так, какой-то охранник здесь дерзкий, уж больно есть. Убить ножа. В казармах охранников он находится. Ну давайте сейчас немножко прогуляемся здесь. Может, найдем этого ножа. Так, сейчас мы сначала здесь погуляем немножко. В таких вот условиях выживают люди. Так, разделены все, куда нам идти, немножко непонятно. Ну, так, ладно, осмотрелись. В общем, зайдем тогда туда. Он же в казармах охраны, все правильно. Так, какой же страшный робот, у него ж... пламени из пасти. Так. Ну что, заходим сюда. Броня. Оружия у меня нет. Ну, может, какой-нибудь ножичек найдем. Фрагмент кода. Мы нашли. Так. Здесь у нас шлем. Ах ты, сука! Так это ты нож! Ах ты, сука, не вздумай меня даже пытать! Ах ты, сука. Мне этого в Outlast'е хватило по горло. Но тебе, нацистская тварь, я не прощу этого. Уж поверь, сука. Ах ты, сука!
Ох ты, тварь. Ну зря ты ножик оставил во мне. Зря. Конченый ублюдок. Ах, песик, песик меня чуть не загрыз. Так, еще один охранник, сука, у меня все 20 хп. Вот так вот мы с ними разберемся. Где ты, сука? Я иду за тобой. Слушайте, он там кого-то пытает. Сейчас мы. Так, карта нам очень нужна. Ну что, ублюдок. Вот он сверху там. Ну, сейчас ты у меня по-другому заговоришь. Ты у меня запоешь за все, что ты здесь совершил. Так, мы вернулись назад. Ну что, идем наверх. Поговорим. С ножом. Так, ну что, ты готов, паря? Я тебя зарежу. Я сказал, что я отомщу, я это сделал. Спасибо за наводочку тому нигеру. Так, идем дальше. Нужно отключить систему безопасности. Палимся. Да, вроде оно. Так, все, мы можем вернуться. Вернуться к Сету. Большие тормоза сейчас пройдут. Бывают иногда, но редко. Вообще у меня компьютер уже, когда там 20 числа игра вышла, как раз сейчас сегодня 23, трое суток, почти четверо суток я не выключал компьютер, может из-за этого даже. Надо будет как-то выключить. Но некогда. Все пишу видео специально для вас. Так, где же Сет? Он был тогда на улице, но сейчас, скорее всего, он внутри. Нет, Сет где-то в другом месте. А вон он, по-моему. Да, вот он. Sometimes we have to find other ways of resistance than violence. The slightest adjustment of the chemicals destabilizes the mixture. Structural soundness erodes, mold develops. Security systems. It's done. Well, Shimshin, what is your name, Igor? Blaskowitz. Blaskowitz, yes, Blaskowitz. So, now the security systems are disabled. You can go past this gate, back through the factory, out the blue gate, inside block 6, where the command control building is located. Sneak inside, get the detonic battery. Please act urgently before anyone notices what you have done. Be'atzlacha, Ingle. What's that? That's good luck. Так, ну что ж, пошлите искать дотронную батареечку. Нужно пройти через всю фабрику. Надеюсь, нацисты меня не спалят. По времени мы не ограничены, но он сказал действовать побыстрее, поэтому я тоже
Хочу побыстрее со всем этим разобраться и убраться к чертям отсюда. Так. Так, странно, что здесь никого нет. Так, главное здание. Вы слышите? По-моему, это та самая шлюшка. Она управляет всем этим заведением, судя по всему. И она, кстати, после черепа, судя по всему, она вторая главная во всей иерархии нацистов. Я думаю, мы с ней разберемся. Так. Ух ты, блин, сейчас, секунду. Сука, руки трясутся, пить надо меньше блазковиц. Я после того, что он пережил. Трясущиеся руки — это не самое страшное, что может быть с ним. Потому что вообще как-нибудь психом. Хорошо, что не стал. Так. Тут много ходов. Ну-ка. Либо сверху. Давайте наверх. Мы на него выскочим. Вот так вот. Все. Ах ты, сука, гляньте, как он меня покоцал. Так. Что у нас тут есть интересного? В этой комнате ничего. Идем дальше. Что-то мне это Outlast, кстати, напоминает. Так, толчок. А вот и комната фрау Энгеля. Кстати, где она гуляет? Ёбаный, сука! Фу-у-у-у-у, я... Блин, я так испугался, когда эта тварь заречала. А ты что? О, нож, кстати, в обеих руках, это круто. Так, еще один фрагмент кода Энигмы. Корм песик скушаем. Так, зачем нам сюда выходить? Судя по всему, просто осмотреться. Здесь я никаких спусков не вижу. Хотя, может, сюда можно как-то спрыгнуть. А, нет, вот, смотрите. Вот так вот, да. Угу. Вот, вроде все правильно, я иду. Так. Проверил на прочность фонарики. Кстати, очень тихо, никого нет. Нацисты отдыхают, обед какой-нибудь или что-то типа того. Так. Вообще не в ту степь, походу, иду. Отсюда я пришел, да, это своеобразный такой круг я сделал. Так, что это тут у нас? Прилив сил. Тут заблудиться нахрен можно в этих местах. Кстати, не все я осмотрел еще здесь. Давайте. В Б6 мы еще вернемся. Сейчас я хочу еще там нацистов порезать немножко. Значит, вот здесь вот. Вот этого вот мы пропустили. На первом этаже мы тут не все осмотрели. Так, сейчас по карте. А, нам надо будет идти в другое место. Батарейка на заводе. Сейчас мы в этих офисах. Так.
что-то он не сдох сразу. Так, о, не зря мы здесь гуляли. Может, еще и на Энгель наткнемся и накажем. Ой-ой-ой. Так, вот так вот вы разобрались, играючи. Так, что это нашел? Золотой бюст. Черепа. Где же ты, Энгель, прячешься? Куда ты ушла? А, вот, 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 проход. Да, все правильно. Там дверь, наверное, можно будет открыть с той стороны. Пойдемте. Так. Вот, вот, где-то здесь, по-моему. Два нациста осталось. А вот она, последний. Просто мастерски. Ой! Током ударило. Ein Saboteur! Hier, den erkenne ich von der Selektion wieder. Na nein. Noch davor, Bobby. Der Nachtzug. Meine Güte, ja, du hast recht. Seinem Abzeichen zu urteilen ist ein Amerikaner und ein Anarchist, hm? Ein Amerikaner? Gut. Sofortige Liquidierung von ihm und allen Insassen von Block 4. Sollte eine eindrückliche Warnung sein für all die Schweine, die allein einen Auftrag gedacht haben. Alarmiert sie an Faust. Ja, Herr Kommandant. Dabei muss ich aber nicht dabei sein, oder der Gestank dieses Ortes. Mach, was du willst. What were you thinking, you stupid idiot? Блин, я попал. Блин, а сейчас всех убьют. Надеюсь, сейчас все получится. Сет, я рассчитываю на тебя. Ну же. Так, он в руках держит, они не видят. Давай, Сет! У тебя получится. А, он им управляет. Красава! Убей ее нахрен. А, она еще жива. Давай, Сет, давай. Куда ты лезешь, мразь? Это жесть. Так тебе и надо. Все получилось! Есть! Еще одна победа. Так, ну что, ребятушки, теперь я на роботе и чувствую сейчас, ух ты ж, блин, он еще и гранатки стреляет. И бесконечными причем, божечки, это нереально круто. В общем, давайте, ребята, увидимся в следующей части. Конечно же, самое интересное, ну, такой вот у меня стиль, делать самое интересное на начало следующего выпуска. Давайте, всем пока, спасибо, что смотрели, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, подписывайтесь на мою страничку, ВК.ру Рязан X. С вами был Рязан, и поехали в следующий выпуск.